Всем привет! Сегодня я опять получила посылочку от Ифраше. Заказ я сделала 30 декабря по интернету. Ну и посылочка медленно, но все-таки до меня дошла наконец-то. Ну и что же я заказала? В первую очередь я заказала вот такой наборчик. Ну, здесь это гель для умывания, очень хороший, Пюркальмий. У меня есть, но он в другой упаковке. Та упаковка мне больше нравилась. Ну и вот такая прозрачная. Но это улучшенная формула. Гель для умывания, одна капелька сделана. Буквально одну капельку необходимо для того, чтобы умыть лицо и освежить. Лицо свежее, такое приятное, нежное, увлажненное. Вот это все Пюркальмий. Очень хорошее. Ну, что-то как-то она вроде как пузырек недолитый. Ну, им виднее. Ну, вот такой вот флакончик в наборе был. Второй флакончик, это была вот такая вот, это такое молочко. Это молочко, 2 в 1, молочко и лосьон для снятия макияжа. Но это невероятная какая хорошая вещь. Какой приятный аромат. Как хорошо пахнет. Это отличное средство. А так хорошо смягчает, так увлажняет кожу, очищает хорошо. И лицо, и глаза, ну все. Это тоже серия Пюркальмий. Тоже 200 миллилитров. Тоже улучшенная формула. Тоже как-то слегка, как будто бы недолито. Ну, взяла. И третье, что шло в наборе, это вот такой вот кремик. Тоже Пюркальмий. Ну, вот такой набор. В набор входит вот такой крем для лица. Крем день и ночь. 50 миллилитров. Ромашка Био, Легасия, Франция. Ну, вот такой вот наборчик взяла. Там тоже были хорошие скидочки, но я взяла. Следующее, что я взяла, это вот такие вот 2 туалетные водички. Это Соэликсир и называется, сейчас я вам скажу, «Откройте сердце для любви». Аромат отличный. Соэликсир мой любимый. Но это соэликсир чувственности. Да, чувственности. Он такой темного цвета, но очень хороший, очень приятный аромат. Должна вам сказать, что вот видите, он такой темненький. Ну, аромат отличный. Сейчас я его открою. Очень хорошо пахнет. Просто отличный аромат. Сейчас мы его сюда сбрызнем. О, пошло. Такой теплый, такой женственный, сексуальный. Ну, в общем, очень-очень приятный. Хорошая такая упаковочка. Ну и 15 миллилитров. Ну, еще раз повторюсь, скажу, что они редко бывают вот такие вот сумочные варианты. В основном продают 30-50 миллилитров. А эти вот выпускают на Новый год, там, на какие-то еще праздники. И то же самое несколько нот любви. Опять хочу сказать то, чего нету. Откройте сердце для любви. Аромат, но это более молодежный, тоже нежный, очень приятный. Но больше он молодежный аромат. Это более женственный, это для людей помоложе. И что, и все. Вот это весь мой заказ был. Ну вот, здесь вот такой большой, значит, этот. И, ну, в подарок сюда шла еще коробка. Вот сюда должна идти коробка. Но я смотрю, здесь написано извинительное письмо. Сапожок для подарков мне прислали, оказывается. А я ждала коробку, а прислали сапожок, коробок нету. Все до Нового года разошлись коробки. Ну и вот они, значит, сюда отправили мне сапожок. Ну, сейчас посмотрим, что он из себя представляет. Откроем этот полиэтиленовый мешок. Ну, где это сделано? Ну, конечно, это сделано в Китае. Где же еще? Made in China. Здесь вот такая для удерживания влаги. И вот такой беленький, мягенький сапожок. Ну, куда его? Ну, на подарок уже припозднились они с этим вот подарком. Ну, пусть лежит. Уже, конечно, никому не подаришь. Вот такой подарок один. Следующее, вот такой мешочек из органзы. Вот это уже у меня, по-моему, 3-й по счету он. Ну, делаю заказ они. И самое главное, из-за чего я сделала заказ, это вот такая губная помада, новинка. Вот такой лак блестящий,
Ну, собственно, меня интересовала вот такая помада. Вот, длинная, наверное, надолго ее хватит. Называется она, сейчас я вам скажу. Так, называется коллекция лета, цветочная лагуна, помада, карандаш для губ. 7,5 грамма, розовый олеандр. Вот такой розовый цвет. Сейчас я открою, посмотрим. Здесь вот такой вот лак с блестками. Такой золотой песок. Ну, мне нравятся такие золотые лаки. Очень нравится. И я 5 миллилитров золотой отблеск. Извиняюсь. Да, у нас сильная непогода. Буран на улице. В Астане вообще минус 40. Отменили все занятия в школе и даже в первых 2 курса в вузах. И в нас метет. Следующее. Это вот такая тушь для ресниц. Виртуозный объем называется. Такая там кисточка. Видите, изображена вот здесь кисточка. И вот такой вот подарок. Сейчас я вот это попытаюсь открыть. Вот этот карандашик и показать вам, что же он из себя представляет. Сейчас откроем. Вот здесь. Тут-то было. Сейчас мы ее вот так вот откроем. Как-то здесь не так. Ну, вот, все правильно. Здесь вот таким вот образом я открыла. О, вот он, карандаш открывается. Вот таким вот образом. Такой цвет. Сейчас посмотрим, что он из себя представляет. Вот такой нежно-розовый. Конечно, это не мой цвет, но придется... Это цвет для блондинок, такой нежный розовый. Ну, тут не видно, чтобы он стирался. Ну, посмотрим, он так выкручивается, да, вот так крутится, все больше и больше. Ну, очень хотелось мне, но других цветов не было. Ну, уже что подарили, то уже и будет. Вот такой вот приятный нежный розовый цвет. Ну, буду подкрашиваться. Я взяла себе, ничего я на работу, значит, не отнесу. Давай закрутим хорошо. И буду пользоваться. Ну, в общем, вот такие вот подарки мне очень-очень, значит, кстати, понравились. И помада, и лак. И второй подарок был стоимостью, значит, 2 500. Вот такая вот сумочка, клатч. Там золотая цепочка. Сумка-клатч вечерний. Ну, я ее подарю своей племяннице. Она приедет. Там цепочка внутри на двух кнопочках. И такая вот тканевая сумочка. Ну, что сюда? Ну, возможно, телефон сюда и поместится, я не знаю. Ну, я ее подарю, открывать не буду, потому что у меня такая уже есть. Мне она совсем ни к чему, для моего возраста, вернее. А молодой девочке это будет хорошо, кстати. Вот еще один подарок. И еще подарок, как всегда, из 2 можно было выбрать один крем. Ну, я взяла вот этот. Крем Женес. Надо посмотреть, день это или ночь. Ну, в общем, взяла вот пробник. Вот такой крем, он очень дорогой, но здесь хватает на 3 раза. И вот такой вот заказик я сделала. Очень мне нравится вот эта помада. Посмотрим, как она. Ну, конечно, она стирается. Это не ультрастойкая помада. Ну, вот такие вот подарочки, фраше балуют своих покупателей такими. Вот это весь заказ и вот такие подарки, которые я получила от знаменитой фирмы. Заходите на мой канал, подписывайтесь и будем дружить каналами. Вот и все. Пока-пока.